Проходите, садитесь, пожалуйста. Представьтесь, пожалуйста. Меня, значит, это зовут Митрофан, это Борис. А чё вы нас позвали? Хотим узнать про вас больше. Где вы работаете? Работа значит это. Продаю колготки. Розовые, голубые. В дырочку не в дырочку. Дырочку сами делаете? Дырочки не я делаю. Дырочка делает моя собака. Дальше. Вам нравится ваша работа? Очень нравится. Особенно душит покупателей колготками. Итак, продолжим наше интервью. Ага. Какое ваше любимое время года? Мое любимое время года. Понятное дело, что зима, мое любимое время года. Не вообще, я все люблю времена года, но зима это просто фаш, это просто must have. Это... Какой ваш любимый праздник? Мой любимый праздник? Ну, блин, ребята, что за тупые вопросы? Если моя любимая... Э, пора зима, значит, понятное дело, что мой любимый праздник... Вы никогда не думали зарабатывать на детских утренниках? Это ты сейчас с меня смеешься. Это ты сейчас с меня смеешься. Я тебе сказала, что ты получишь. Я больше интервью давать не буду. Если я вас еще раз увижу, какой я нахер, Дед Мороз. Я целая снегурочка, вы что, не видите. А все, вопросы вы мне не задаете, я пошел. Так где же Марина делась? Ты это моя территория, мы делаем. Это моя территория, ты говоришь. Я мой сын. Я тебя говорю, я тебе отвечаю, я сейчас тебе так... Я тебе сказала, больше сюда, Я в туалет хочу. Ну, Ты что не плавал, я тебе сказала, болез. Ты что вообще? Душать, наверное, надо было бы. Понятно? Значит, я тут тонкую пою, значит, у меня новогоднее настроение. И тут просто и почнее. Я тебя разрешал. Нет, я тебе не разрешал. Вишь эту ложку, да, вишь? Так что попу получишь нет. И тебе отвечал, ты сейчас не получишь так. Да зубы на ней были. понимаешь? Я объясняю, это как калашник, с калашником. Понятно, иди отсюда, Покушать не пошла.